У нас еще одно включение с нашей любимой площадки. К нам подошла Бритти. Она у нас из голубой звезды. Это что такое? Клуб. Из клуба голубая звезда. Смотрите, какие у нее глазки. Какие необычные глазки. Бритти, давай крупным планом для нашей мамы. Вон они уже с Сатошей целуются через заборчик. А Бритти заходить не хочет. Она кусается, Сатоша. А ты у нас не кусаешься. Поэтому Бритти не заводит. Бритти молодец. Бритти, иди, красавица, к нам. Ну, иди. А сколько? Ой, она еще и песни поет. А сколько ей годиков? Она уже старая, 11 лет ей. Она уже не старая, она уже совсем взрослая. Ну, вот, она уже нашему Сатоше в тете годится. А если вы ей посвистите, она споет. Да? Ну-ка, Яра. Вот. Яра с нами гуляет. Она свистит, а Бритти поет. Ну, давайте. Ой, она какая у нас талантливая. Вот у нас тут трио было. Яра, папа и Бритти. И Татоша даже подпевал. Вот какой у нас чудный у нас квартет получился. Ой, умничка. Вот хорошо нам импресарио подсказал посвистеть. Я просто, извините, после маски. А мы вас не снимаем, у нас нет. Нет, не надо. Нет, у нас только дети и их друзья. Мы даже Яру не снимаем. Яра у нас голосом за кадром сегодня. У нас вот только главный герой нашего канала — это девочки и мальчики собачьей породы. Ой, вот. Ой, вот это да. А то тоже ты что спрашиваешь? Спрашиваешь, какую арию она исполняет? Ария Бритти из оперы «Собачья любовь». Ой. И папа подвывает тут. Яра подсвистывает. Татоша. Ой, какая пушистая. Девочка-то такая. Золото. А глазки у этой хаски. Какие у нас глазки. У Татоши слюнки потекли от хаски. Татоша. Яра подсказывает. Золотая собака. Талант необыкновенный. Вот такие самородки у нас на районе гуляют. Ну ладно, всем хорошего настроения. Слушайте нас почаще. И молодцы. Все, Татоша. Давай, нюхайся. И папа выключается. Всем пока.